сегодня мы играем в Джонни Кридаш. Кто хочет, скачивайте. Ну, а все приятного просмотра. напишите комментарии, комментариях, или вы играете в Джонни Спасибо, что долго. Я выпускал два ролики. Напишите комментарии, сколько. Понял, не Вроде где-то. Місяць. Месяць. Эмм. Якщо хочете, я можу нажаю до вас обзор моїх ігор. Я буду пограти по черзі. Я був не буду не против. Але ви напишите до людей. Якщо захочете, то я дорога. Я. Простите, пожалуйста, за рекламку. Я вам... И, пожалуйста, подпишитесь на Данил Класс. И мы стараемся Давай. Я знаю, вам на файле подпишитесь. Подпишитесь, пожалуйста. А если вы здесь, то спасибо. А я вам вернусь после рекламы. Ребят, а я уже здесь. Фух. У вас прошло это несколько секунд, а до меня это очень долго. Эй, ребят. Подписывайтесь, пожалуйста. Я наверное, снимаю много такого контента. Я сегодня выпустил для вас YouTube TikTok. Вы видели? Если видели, поставьте лайк. Это очень плевое. Я иду какой-то другой. Прикол Я его обожаю просто. Вот, оп, оп, оп. оп. Если, ребят, если мы обожаем, то все равно, что мы сдухаем, хоть мы любим. Мы любим. Главное, что мы любим. А не, сдухаем и кажут, как ты любишь, если ты сдухаюсь. програешь так. А а мы любим, так и любим. Мой, мой брат Вова согласен полностью с тем. Если кто хочет, чтобы я снял свой видос, то поставьте лайк и подписывайтесь. И напишите любой комментарий. Я подла подлайкаю все ваши комментарии. Обязательно если вы напишите, иначе как я ставлю лайк? ну просто нажать лайк один, а мне будет очень приятно. Ой, вот это вот что не разумеет. Что я все там как им раздухаю? А вы любите 3D? И, ребят, да, напишите в комментариях, когда можно делать стримы. Я хочу, хочу, хочу сделать стрим, но никак не могу. Как то разработать стримы. Ой, ребят, простите за рекламу, когда он вернется и после рекламы. Ребят, а я уже здесь.

І не випускала ролики, тому по мене щось програма, щоб грати і сніг. Давайте так. Одобряю вам на кінці покажу. Гутарі, скільки. Я знаю, мене дивиться роман, Мене надається вроді як. Я не знаю, кто говорит, я знаю, что роман точно девиться. Степан і девиться з бабами. Эммм. Е -е... я не знаю, кто це Попрошу Олега подивитися увагу подавиться. Ні, короче, не буде, но дивно врушати буде. Я считаю, что ну, ну, задыхаем. Как-то надоел уже этот уровень. Вот показай самый сложный. Вот это вот самый сложный, ребят. Смотрите. Я его обожаю, кажется. Я задыхаю. Напишите, сколько вам комментариев нет. Вот а прикол к 9. А вам сколько? Очень будет интересно. Вот Очень так. Дай мне это. Да, я могу на какое-то Напишите ну, в как... комментариях, что вы хотите, чтобы со мной фотку полностью уверен, что мои справедливые подписчики хотят со мной фотку сделать. Мои справедливые подписчики. Мне кажется, что сто процентов это должно. И если это неправда, то просто офигеть. Так. Пропускаем рекламу. Все, все, все. Все, не надо нам этих реклам давать, Сейчас выключу интернет. Выключу. Так, если что, это игра в интернет. А в другом в, в видео я сниму обзор, а потом на обзоре в комментариях напишите, какую игру другую. Нет.

И <свист> здесь я там ковшик докладываю. Если хочешь этот квадрат получить, то вам нужно пройти полностью первый этап, а потом в с собой еще один. Еще один Но я другим можем... не давай, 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 давай я покажу. вам другим ловим кто то с початку легко все. И, кажется, на очках всегда ведет. Ой. И ещё, кто любит смотреть всякие фильмы, то можно зайти за это то жизнь.

Спасибо всем, что не так, добрый. Ребят, добрый, добрый. Ох, ладно, да. Я уже так спотел. Я... Поставьте лайк, посмотрите видео, Рокса, Абовина и так далее. Так я пойду и сумасшедшего нови тренера. Кто знает такой нови тренера? лайк, подписывайся, подписывайся. Вот у меня. Я закиплю. А потом вот так само. Ай, ребят, Эти рекламы... А Откуда у меня реклама? Нет, тут не будет И давайте после обзора я долго сниму... Red Ball. как получить... Э, типа... Помню. Ну, это так бесит. Это вот третий. Третий вот не сделал. Вот видите. Так. Дорогие друзья, привет, с вами Дракон Баба. Роман, привет, Олег, привет. Привет. Мне просто... Я знаю, наверное, одного подписчика, а это Роман, конечно. Он может створить свой YouTube-канал. Потом я расскажу о его канале. Поэтому, пожалуйста, подпишитесь на Ушла створотка. Прошу, жарко. Ролик уже подходит к концу. Я даже не знаю, сколько я должен это снимать. Это, что, первая часть. Всем спасибо, кто смотрел видео. Всем пока-пока.